Привет, ребята, меня зовут Настя Волк, добро пожаловать на мой канал. И это видео я посвящаю гаданиям на Старый Новый год. Снимал я, конечно, это в ночь с 13 на 14, но выкладываю только сейчас. Гадания, которые вы увидите, я озвучивала в прошлом видео, почти что все. А перед началом подпишись, поставь лайк, это очень продвигает канал. Имя под подушкой. Суть этого гадания. На листе написать до 15 мужских имен, вырезать их и положить под подушку. Также под подушку положить расческу, ну или гребень, которым вы расчесались перед сном. На утро вытащить, не поднимая подушку, первый попавшийся листочек. Имя на листе, и будет имя вашего будущего мужа, ну, типа вашего суженого. Кольцо в стакане. Наливаем воды в кольцо наполовину, завязываем красной ниткой свое колечко и опускаем его в воду до дна. Далее вытаскиваем и считаем, сколько раз кольцо ударится о края стакана. Сколько раз ударится, во столько лет вы и выйдете замуж. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одиннадцать, 13, 14, 15, 16. Но мне уже скоро 20. Неужели я до 20 выйду замуж? По залету? Фу. Будет? Мне будет 20? Ну, типа, хотя бы дайте 20, чтобы еще был год. Дайте 20. Ну, чуть никак не остановится. Ну, скорее всего, потому что я болтаю. Видите, у меня немножко рука дрожит. А нет, он останавливается. Останавливаешься? Оно почти пахнуло. Оно 2 раза невесомо прикоснулось. Что за фигня? Но оно не цокнуло, но оно дважды прикоснулось. Это считается? Гадание на спичках. Вообще, я это гадание еще увидела давно в ТикТоке и просто ради забавы решила попробовать. Суть проста. Ставишь 4 спички, это ты, рядом с тобой твой избранник, а около вас по краям другие. Просто кто-то другой, другая, другой. И поджигаешь эти спички. Куда спички наклоняются, с тем человек и будет. Что как-то обалдеть. Какой интересный сюжет. Не доставайся же ты никому. На этом все. Вот так прошел мой Старый Новый год. Надеюсь, вы тоже провели его весело. Спасибо всем за внимание.
Поставь лайк, подпишись на канал, не забудь про колокольчик. Также у меня есть канал в Телеграме. Всем спасибо за просмотр, до нового ролика.